На конкурс дети читают стихи для Лабиринт.ру. Перевод с эстонского Ирина Токмаковой. Поспеши, весна. Андреева Татьяна. Поспеши, весна. Поспеши, весна, поспеши. Мне зайчишку жаль от души. Нет в лесу духово печей, не пекут хлебов калачей. Нет, нет избушки, дверь запереть, негде даже уши погреть. Поспеши, весна, поспеши, весна, поспеши. Мне воробушка жаль от души. У воробушки бабушки нет, кто же свяжет носки и жилет. Зямнут пальчики на синем снегу, я помочь воробью не могу. Поспеши, весна, поспеши. Мне окунишку жаль от души. Ходит, бродит в холодной воде, что поесть не находит, ведь не находит нигде. Видно, плачет в тишине чьи. Поспеши, весна, поспеши.